Привет всем сумасшедшим отаку и анимешникам! И на ваших мониторах вы можете наблюдать программу Чихару. И сегодня я расскажу вам об ужасном, но при этом прекрасном аниме High School. Манга «Школа мертвецов» Дайсуки Саты и Сёдзи Сата, изданная впервые в журнале Monthly Dragon Age в 2006 году. С 5 июля началась трансляция аниме-адаптации от компании Madhouse на канале AdX. Сюжет разворачивается около небольшой группы старшеклассников из школы Фудзими. Они выжили после первой волны зомби и пытаются выжить в этом гибнущем мире и найти своих родителей. Первый Такаши Комара, ученик старшей школы Фудзими. Он является неформальным лидером группы старшеклассников, ведь именно он увидел первых мертвецов у входа в школу. Вторая Рэй Миямото, подруга Такаши. Ее отец является детективом полиции, благодаря этому она является тренированным бойцом. Саэко Бусудзима является старшеклассницей и одной из лучших мечников в Японии. Всегда находится в острие атаки, прорубая. Четвертая Сая Такаги, ученица старшей школы Фудзими. Она имеет высокий коэффициент интеллекта, также она очень эрудирована и является прекрасным стратегом и тактиком. Кота Хирана, ученик старшей школы, друг Саи, является оружейным отаку и хорошо владеет огнестрельным оружием. Шестая Сёдзи Миямото, школьная медсестра. По мере сил присматривает за всеми членами группы. Также является самой доброй и наивной из всей группы. Также совмещает в себе роль врача и водителя. И, наконец, седьмая Алиса Марисата, 7-летняя девочка, которая спас Такаши во время очередного нашествия. Ее родителей убили, и она считает всех членов группы ее братьями и сестрами. Также она является хорошим разведчиком. Ну а теперь подведем итоги. Я могу сказать только одно, то что аниме стоит вашего внимания, оно вам очень понравится, тем более если вы любите ужастики. А наша программа подходит к концу, и болтала в микрофон Рин Цян, а оператором была Нати Цян. Сайонара!